这边已经在下了，但是速度。哦，我这内行咱老白，不给你改漏了，我给你改漏完了。Follow it into the night. Follow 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 it into the night.
сделать былью, преодолеть пространство и простор. Нам разум дал стальные руки крылья, а вместо сердца пламенный мотор. Все выше, выше и выше стремим мы полет наш гиб, и в каждом пропеллере дышит спокойствие наших границ, бросая ввысь свой аппарат послушный или творя невиданный полет. Мы сознаем, как крепнет тот воздушный наш первый в мире пролетарский флот. Все выше, выше и выше стремим мы в полет наших птиц, и в каждом пропеллере дышит спокойствие наших границ. Наш острый взгляд пронзает каждый атом, наш каждый нерв решимостью одет. И верьте нам на всякий ультиматум, воздушный флот сумеет дать ответ. Все выше, выше и выше стремим мы в полет наших птиц, и в каждом пропеллере дышит спокойствие наших границ. 兄弟们，刚刚出去飞了一圈，然后说如果没有手机快传的情况下，插线也是可以的，也挺快的，只是一个有线和无线的区别。能看刚才这素材，快速看素材，快速下载，完整下载。这边已经在下了，但是速度就是这个样子。取消。整体夜拍呢，如果是开 Pro 模式，就什么都看不到，它一定要有灯光。手机快传是没有的，创作就类似于剪映的一个 APP， 叫唱片，一键成片。我来随便试一个智能成片，它要下载，我在美国就不好下载。比如说做同款，这个好像本地优化不足，在美国的优化不足。不太好用，还是要导出来用别的软件。然后没有什么要补充的，整体不错的，够用了，是入门者必备啊。它这个主要是进攻低端市场，培养你一个兴趣，让你以后再消费别的。这估计是大疆的策略。还有一个，它这个产品可能还要进军别的国家的市场，所以说印度啊、南美啊、非洲啊、欧美啊，都可能会用到。它是培养一个你的兴趣爱好，当你以后有兴趣了，你自然会消费更好的，对不对啊？大家说。好的，谢谢收看这期节目，喜欢我的话不要忘记订阅哦。谢谢收看，我是内华达老白。喜欢我的视频的话，请订阅、按赞、点赞和收藏。内华达，我们下期再见，拜拜。